Здравствуйте! Сегодня я вам хочу рассказать о таких насосах, как Евро 2 7511. Очень хорошие и мощные насосы. Мало насосов иномарочных может сравниться вот именно вот с этим насосом. Что я хочу рассказать про вот этот насос. У всех обладателей вот этих насосов я бы порекомендовал снять вот этот пневмокорректор. Тут будет стоять шток. Он легко вытаскивается, там вбивается посередине пальчик, вытаскивается пружинка вот отсюда, и все. Он становится пустой, нерабочий. И естественно, сняв крышку, здесь будет посередине болт. Отворачивая, вы добавляете топливо, заворачивая, вы уменьшаете топливо. Конечно, естественно, это все лучше сделать на стенде, чтобы все видеть более равномерно и четко. Вот этот именно насос, это тутаевский мотор с раздельными головешками 400 лошадей. Вот я его сейчас настроил на заводской тест-план, у него 38, там 39,6, 40 кубиков. Я ему сделал 50. Это примерно где-то будет мощность его 430-440 лошадей. И также у кого такие же, только там 360 стоят. Также убираю пневмокорректор, чтобы он на перегазовке не сбрасывал топливо. И добавляю вот здесь топливо, он у вас также станет примерно под 400 лошадей. И также всегда, как выставить правильно вот метки, я всегда как делаю. Поворачиваю ее и смотрю вот сюда. Как только вот тут дернула солярка, значит это и будет метка. Потому что вот, если веря вот этим меткам, то здесь он уже не совпадает. Его надо перекернивать, перебивать. Потому что если поставить по метке, будет слишком рано. Здесь не совпадает где-то миллиметра 1,5. А это много. Всем спасибо. Ставьте лайки.